Бывший министр иностранных дел Украины Кулеба снова давал интервью. Очередное. Хорошо. И на этот раз его спросили про ленд-лиз. Угу. Говорят, типа, почему Украина не воспользовалась ленд-лизом? Угу. А он говорит, что потому что, потому что это было дорого. Нам, не, ну, мы хотели бесплатно получать. Ну, это Но... одна из причин. Одна, Я из так причин. Понимаю, что да. одна из причин. Одна из причин, что это типа было, что это э, дорого было. Угу. И дальше корреспондент начал ему задавать у... такие острые вопросы. Расскажи, пожалуйста, о чем угу. там речь шла, да? Ну, понятно. Речь о в первую очередь ленд-лизе. Его спрашивают. Вот Украина не воспользовалась ленд- Лизом. Ну, как бы почему он говорит, ну одна из причин, что его надо было отдавать деньги, у нас не было на то денег, как бы на то время денег, и нам давали бесплатно, и мы брали бесплатно, поэтому, так. ну, мы решили там, или президент, ну кто-то решил как бы не воспользоваться этой программы, но, а он говорит, а вы знаете, ну пока какие платежи, когда там должны были быть, он и Кулеба говорит. Дмитрий Кулеба, который являет, являлся министром иностранных дел ну, Украины. Ну, высокая это, посада, очень это высокая. Первое лицо внешней политики. Внешней первое политики, первое да. лицо президент, конечно, да. и второй. второе лицо, да. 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 Ну и вот он говорит: да, там типа сроки были, там начиная с 2030. 9 или 36 года но тоже Жональ... не, но тоже не близко не близко совсем не близко где 36 где 39 год а у нас э, ну как бы так. Война, и а тут ленд-лиз, берите что хотите по большому счету Ну я же не знаю там это а его журналист спрашивает а вы знаете великобритания когда во в во Вторую мировую войну взяла Ленд Лиз в Америке, когда она рассчиталась? И Кулева говорит, да, где-то 85-89 год. Ого, 40, это через лет. 40 лет. 40 лет. А потом его журналист спрашивает. Так. А вы, вот смотрите, вот Ленд Лиз, и я вам показываю. Документ показывает. Ну, он показывает ну, выдержку, выдержку из этого документа, документа. И говорит, вот по условиям Ленд Лиза расчет за технику 2070 год. Так. Здесь... 2070 И он спрашивает бывшего министра иностранных дел. Вы знали об этом? Он говорит, нет. Ничего себе. Как такое может быть? Я тоже себе задал вопрос, как это может быть. Некомпетентный. И, и, и ответить на этот вопрос я не могу. Ну, Дмитрий Кулеба, вот ты говоришь некомпетентный, он выглядел очень компетентным, и он мне очень импонировал. Uh -huh. Но когда его убрали и он начал давать интервью, но человек открылся с другой стороны, я не могу судить, компетентный он, некомпетентный. Но когда его журналист спрашивает, вы знали об условиях, он говорит нет, может эта информация только доступна президенту и высшим Скорее военному всего. Скорее указу. всего. Поэтому. Но ну, то есть но... понятие, почему мы не воспользовались, до сих пор нет, да? Интересно, это очень очень интересно почему.